Завершились выборы, и уже можно наверняка подвести первые итоги хотя бы по данным экзит-пола. Огласите, пожалуйста, примерные результаты. Ну, во-первых, я хочу сказать, что экзит-пол в Азербайджане экзит-полы проводятся с 2003 года, а наша организация уже проводит четвертый экзит-пол, начиная с выборов 2008 года. Так вот, во-первых, я хочу сказать, что отношение к экзит-полу совершенно в корне изменилось, и уже экзит-пол – это не модное нововведение какое-то, это зарубежное слово, а экзит-пол – это настолько серьезно воспринимаемое исследование, что на этот раз кандидаты в депутаты звонили и интересовались, будет ли в их округе проводиться экзит-пол. Вплоть до того, что сегодня 3 кандидата позвонили, но, правда, они просили, значит, адреса, и мы им эти адреса, естественно, дали, чтобы они ходили, смотрели, как это проводится, насколько серьезно и так далее. Вот. То есть экзит-пол воспринимается достаточно серьезно. Результаты вам я сейчас огласить достаточно сложно, потому что 118 кругов. Вы представляете, 118 победителей. Если я сейчас начну оглашать, наверное, мы с вами простоим здесь целый час. Но я могу сказать только одно, что, в принципе, в основном, во многих, можно сказать, 99% очень резкая разница. То есть кандидаты, люди приходили выбирать именно тех, кто им нравится, кого они считают достойными. И я очень надеюсь, я думаю, что этот парламент, он будет отвечать всем чаяниям избирателей, и эти депутаты, они смогут, во всяком случае, постараются воплотить в жизнь все те, даже если не все те, но хотя бы часть тех обещаний своей предвыборной платформы, которую они в течение предвыборного процесса излагали своим избирателям. Но еще одно хочу отметить. Во-первых, избиратели очень активно участвовали. У нас было достаточно большое количество тех, кто добровольно хотел вне шага. Значит, не каждого же приглашали отвечать на анкету. Приглашали каждого четвертого, а тут подходили, добровольно хотели ответить, но мы их не обижали, им анкеты давали, те заполняли анкеты, но эти анкеты, естественно, откладывали в сторону. Но самое главное, в этом экзит-поле мы использовали, применили электронную технологию, то есть современную технологию передачи информации. Был создан специальный сайт, и интервьюеры с участков вместо традиционного прозвона в штаб и диктовки данных по голосованию, они набирали адрес этого сайта, входили своим логином, паролем на этот сайт и там в таблице набирали результат голосования. Если учесть, что обычный прозвон, он занимает не просто время, что пока он наберет телефониста, пока он продиктует, пока телефонист запишет, пока телефонист передаст это оператору, оператор это наберет в компьютер и так далее, а тут сразу он входит буквально в течение нескольких секунд, набирает эти голоса и буквально в течение 6-7 секунд он может закончить отправку информации. В результате, если мы скажем, на муниципальных выборах мы результаты получили где-то примерно в 10 смогли огласить, то здесь, как видите, 118 групп, очень большой объем информации, мы в 9 часов уже были готовы огласить победителей. Так что я очень надеюсь, что, кстати, Азербайджан первая страна в мире, которая применила этот способ передачи. И я очень надеюсь, что на следующие выборы мы придумаем еще что-нибудь, и выборный процесс, вернее, экзит-пол, он станет еще более интересным для особенно молодежи. Почему? Потому что у нас интервьюеры, они подбирались в возрасте до 30 лет. То есть это молодое поколение, будущее наше гражданское общество. Да? И вот это молодое поколение, их интересует какая-то изюминка. Она должна быть современная, она должна быть высокотехнологичной для того, чтобы привлечь их. И вот мы использовали эту технологию передачи интернетом. Если вы видели, как во время тренингов они реагировали, когда я говорила, что покажем всей молодежи мира, насколько вы владеете и мобильными, и насколько у нас технология продвинута. Такой стоял рев просто «да», так кричали. То есть это было интересно. И я поэтому думаю, что на следующий раз надо будет что-нибудь еще покруче придумать. Отлично. Так какая все-таки была использована методика при опросе? При опросе я вам скажу. Значит, при опросе предлагалось каждому четвертому проголосовавшему избирателю, выходящему из избирательного участка, предлагалось ответить на вопросы анкеты. Во-первых, опрос был анонимный, то есть в анкетах не было никакой информации о респондентах. Во-вторых, опрос была сохранена, созданы условия для секретности.
То есть избирателю вручалась анкета, объяснялись условия заполнения. После этого ему помогали стоять, заполнять в таком месте, где никто не подходил к нему и никто не видел, что он пишет. В анкете первой странице была, значит, список кандидатов точно такой, как в бюллетене. Они повторно голосовали, после этого они заполняли демографические данные свои, и кроме этого они отвечали на вопросы, которые касались, во-первых, предвыборного процесса, во-вторых, самого процесса голосования, то есть их отношения, как все это проходило. Кроме того, вопрос выбора кандидата, как он проходил для них, и предпочтения. Все это позволит, да, они, значит, отвечали на вопросы эти анкеты, складывали анкету в четверо, запускали ее в ящик, и после этого ящик, кстати, у нас... Ящики у нас так же, как и кепки интервьюеров были с нашими логотипами. Вот на них было написано «Exit Poll», то есть наших интервьюеров было видно издали. Кепки были такого же ярко-зеленого цвета, на них были логотипы. Вот такой вот урну опускались в бюллетени. После этого 4 раза в день, в 10, час, 4 и 7 урны открывались, вытаскивались анкеты, подсчитывались все голоса, поданные за кандидатов, и эти данные незамедлительно передавались в центр. Часть интернетом, часть телефонами. Я говорю, мы предполагали где-то примерно 60% передачи интернетом, а получилось 89%. Почему? Потому что у нас деревень, очень много сельских участков. Мы думали, может не справиться. Все великолепно прошло, даже мы не ожидали. Вот, так что к концу дня, когда участки закрылись, мы имели на руках уже достаточное количество, вернее, недостаточно, всю информацию первичную по голосованию. Сейчас происходит уже бакинские округа, они уже привезли, происходит у нас в офисе сдача анкет и всего оборудования. Дальше с завтрашнего дня начнут привозить с остальных регионов. И с послезавтра у нас начинается очень жаркий период, ввод более чем 200 тысяч анкет и уже обработка, потому что мы каждый раз после экзит-пола обязательно обрабатываем результаты исследования и публикуем их в виде книги, потому что там очень много данных получается. Это и по демографическим показателям, кто голосовал, кто наш избиратель. То есть это реальный избиратель, который пришел на участок голосовать. Кто он? Там не только пол, образование, занятость, там возраст, там их предпочтения, которые позволяют, значит, все это коррелировать, то есть все это сравнивать и уже говорить о том, кто был на наших участках, почему он выбрал данного кандидата, и создать определенные прогнозы уже сделать для будущих выборов, с тем, чтобы и сам выборный процесс тоже можно было усовершенствовать. А вообще сколько участков было по стране открыто? Нет, участков-то больше 5300. Но мы значит, проводили экзит-пол в Азербайджане 125 округов. Но 7 из них находятся в Нахичеване. Туда только самолетом летать. Поэтому мы решили, значит, остановиться на 118 остальных округах. И в каждом округе по 10 участков. Таким образом было охвачено 1180 участков. Вот. Насколько вот такая выборка считается, скажем так, надежной, верной? Репрезентабельная, она абсолютно. Дело в том, что методика, которую мы используем, она принята во всем мире. То есть эта методика используется и в США, и в Европе, и в других странах. То есть это методика, которая прошла испытания во многих странах мира, и она практически у самых известных экспертов не вызывает сомнения. И она позволяет достаточно с большой точностью выдавать результаты. Это, кстати, показывает и результат наших предыдущих исследований. То есть я сказала, что это 4-й экзит-пол, вот прежние 3 экзит-пола, которые мы проводили. Полученные результаты, они показывали, что методика действительно верна и она работает. Спасибо большое. Пожалуйста.